Всем привет! Сегодня хочу поделиться с вами рецептом приготовления замечательного лекарства от кашля. Причем от кашля любого. Наверняка вы уже узнали, что это у меня в руках. У меня алоэ вера. Или на него еще говорят алоэ столетник. Вот это растение я купила у бабушек за 50 гривен. Посмотрите, обратите внимание, что растение большое, не маленькое. Растение должно быть свыше 3 лет жизни. Маленькие растения не подойдут. Листья должны быть не менее 15 сантиметров. Не менее. Я уверена, что вот я купила у бабушки за 50 гривен. Иногда мне кажется, что, наверное, бабушка больше воды потратила на то, что поливала сколько лет вот это растение. Потому не проходите мимо, если вы где-то увидите, что бабушки продают вот такие алоэ или листья. Когда-то я покупала. Это я купила целое, а то покупала листья сами. Вот когда вы купили у бабушки, да, принесли домой и сразу же положили в холодильник в холодное темное место минимум на 3 дня, а то и больше. У меня пролежало, наверное, с неделю это алоэ. Пока это, как говорят, до него руки дошли. Теперь я срезаю нижние листочки и срезаю иголочки. Пока я режу, рассказываю о пользе алоэ вера. Алоэ вера – это удивительное растение с не менее удивительным действием на организм, которое помогает поправить пошатнувшееся здоровье при многих заболеваниях, включая и бронхит. Алоэ снимает воспаление в бронхах, рассасывает скопившуюся в них слизь, как ценный источник витаминов, восстанавливает работу иммунной системы для борьбы с возбудителями болезней. Друзья мои, я вам хочу рассказать о том, что это лекарство, насколько оно ценное для людей, для взрослых. Я уж на детях как бы не проверяла, но взрослые это действительно, это особенно кто курит, у кого, знаете, такой хрип сумасшедший стоит, вот что-то в груди вот как будто бы душит. Человек не может выкашляться, знаете, как вот идет и это вот так хочет кашлять, а не может. Вот это лекарство обалденное просто, ему замены нету. Я проверила его на себе, потому что когда-то я болела пневмонией, потом у меня было бронхи тоже болели, лечилась, верхние дыхательные вот эти пути, и лежала в больнице. Вот. Это лекарство мне когда-то посоветовала моя подружка Светочка. И вот, царство ей, конечно, небесное, она у нас такая была, знаете, болезненная подружка у меня, и она очень хорошо ориентировалась по вот именно народным средствам, вот этим вот рецептам. Вот ты скажешь, что ты заболел только, она сразу так, надо вот это. Только, допустим, что-то там где-то заболела, она так, голова болит, так, сделай вот это. Вот Светочка знала у нас все, потому что она практически лечила сама себя. Она не доверяла докторам, потому что у нее был сахарный диабет, и они ей часто говорили: ой, да что же вы, у вас же сахар, что вы от нас типа хотите? И ей приходилось самой лечить себя и лечить всю свою семью и нас, подруг. То есть, благодаря своей подружке, которую я не только помню, она всегда рядом со мной, она мне снится часто. То есть, вот эта подружка посоветовала вот это лекарство. Вот я обрезала вот эти все листочки, оставила буквально 2 верхних, поставила в водичку вот этот стовбурочек, и потом у меня еще будет расти алоэ вера. Значит, иголочки выбрасываем. В блендер помещаем наши срезанные листочки, блендерим их и добавляем меда 1 к 1. Вот приблизительно 1 к 1. Мед у меня майский, но вы можете использовать любой. Главное, чтобы он был натуральный. Это главное, чтобы он был натуральный. Вот взбила я блендером, добавила меда, взбила и в чистую банку литровую
переливаю стерилизованную. Друзья мои, ну, я же говорю, я нарадоваться не могу. Вот сейчас карантин у нас, и я никак не могу выйти на улицу. И как только я увижу алоэ, вот такое, я обязательно еще куплю. Потому что именно этого лекарства у меня уже нет. Мы уже его все съели. Вот. Значит, когда все перебили блендером, мед с алоэ, тогда, вот посмотрите, оно такое пенистое сейчас. Ставим в холодильник, накрываем крышкой. И дня через 2-3 опять я достану его и перемешаю чистой ложкой. Каждый раз нужно брать чистую ложку, чтобы не испортить ни в коем случае наше лекарство. Вот видите, какая масса получается, пенистая такая. И она такая слезявая сразу, ну так как алоэ. Вот это где-то через 6-7 дней, через неделю где-то я снимаю. Верх такой коричневый, низ зеленый. Перемешиваю. И вот перемешала, поставила опять. У меня зрело где-то недели 2. Потому что очень много алоэ большое у меня было. Вот. И в результате вот я смотрю на его созревание. Как оно созревает. Видите, сколько пены. Очень много пены. Потому это еще не подходит. Нет, оно еще должно постоять в холодильнике. Как только я достаю с холодильника. И смотрите, осадка уже нету. Вот посмотрите. Вот я достала с холодильника, вверху пенки практически нет. И все лекарство одного цвета в банке. Вот теперь уже можно принимать. Если детям, то там по чайной ложке. Взрослому идеально подходит по столовой ложке 3 раза в день, запивая теплой водичкой. Вместе с вот этой кожурой совсем. Вот посмотрите, оно уже не слезявое совершенно. Вот. Пить его приятно, оно не противное. То есть, по факту, я около месяца готовила вот это лекарство. Друзья мои, и вот насколько хватит вам, насколько вы захотите пить, вы сами почувствуете. Но вот, желательно практически каждому выпить вот такую банку. Одному человеку, особенно тому, у которого вот эти бронхи больные. Вот. И вот посмотрите, алоэ вера как хорошо прижилось, и сейчас у меня уже дальше растет. Друзья мои, я всем пожелаю, чтобы вы не болели. А для того, чтобы вы не болели, лечитесь не аптечными средствами, а народными, те, которые уже столетиями бабушки, наши прадеды придумали за нас давным-давно. Приготовьте, не пожалеете, напишите комментарий, поделитесь с другом. А я говорю до свидания.